в связи с тем, что э, СССР теряет свои границы. Идиот. Да, в Дискоэлизиуме но... такое было, там пустота тоже расширяется и поедает пространство. Лангольеры, кстати... Лангольеры, классная классная одна из работ Стивена Кинга. Они тоже поедали пространство. И вот так Советский Союз уже начали поедать. А кто, а кто начал? Куда начали пропадать эти границы? Хотя куда начали пропадать границы? Я даже не знаю, как вопрос они правильно поставить к, к этому они утверждению. Они не пропадали границы, они передали. размывались. А передали. Не, не, Крым передали, потому что границы Советского Союза, что с границами Советского Союза было? Ничего не происходило с границами Советского Союза, я тебе скажу, что а, э, Что я так подумал? Да.